Ах, декабрь, новогодняя пора. Уже скоро все будут отмечать приход Нового года, а кто-то уже это делает. Кто-то желает еще больше приключений в новом году, кто-то будет желать окончания всего, что происходит у них. Но в эту новогоднюю пору лучше всего отвлечься, чтобы не сходить с ума. Кто-то пересматривает любимые фильмы, которые традиционно пересматривают в их стране, а кто-то пересматривает популярные фильмы по типу «Один дома» от Криса Коламбуса. И до начала 2000-х годов только одним дома все популярные новогодние фильмы могли бы и ограничиваться. Но в 1997 году на свет выходит книжка, по которой в 2001 году вышел фильм, снятый тем же Крисом Коламбусом, и который также пересматривают на Новый год. Молодая троица актеров Дэниел Рэдклифф, Руперт Гринт и Эмма Уотсон сыграли трех молодых учеников волшебной школы Хогвартс. Говорю я, как вы уже догадались, о первом фильме из франшизы Гарри Поттера «Гарри Поттер и философский камень». Я не буду разъяснять особенности производства фильма, потому что не так уж профессионально в этом. Да и на канале Diamond когда-то вышел разбор первого фильма в 3 частях. Ссылку на плейлист Diamond вы увидите в описании данного видео, но и фильм совсем уж я не оставлю без внимания. В конце того же 2001 года под крылом EA Games, которые тогда еще не сошли с ума, вышло несколько игр про первую книгу о приключениях мальчика, который выжил. И сегодня я поведаю вам о ПК-версии данной игры, так как это единственная версия, которую я точно проходила, и без проблем смогу что-то рассказать. О других версиях философского камня я расскажу когда-нибудь потом, в рамках отдельного видео. А вас я попрошу найти удобное положение для просмотра данного видео, поставить лайк, подписаться, приготовить себе покушать и написать в комментариях, какая книга или же фильм про Поттера является вашей любимой. Приветствую вас всех, меня зовут Зиан Ю, а это проект Azure Play. Сегодня я вам покажу и расскажу, что такое Гарри Поттер и философский камень на ПК. Перед тем, как перейти к истории разработки, я скажу, что по ходу видео буду отсылаться к оригинальной книге, а также к фильму, чтобы сравнить ключевые моменты. Поэтому, если вы боитесь спойлеров по каким-то необычным моментам, то настоятельно рекомендую прочитать книгу и посмотреть фильм. Теперь же давайте перейдем к истории разработки. Разработкой первой части для ПК занималась компания No Wonder под руководством EA Games. Более подробно об этом можно узнать из интервью Флэндрю с Кристо Бушетичем, ведущим художником игры. Здесь я, естественно, приведу более краткую версию интервью. No Wonder наняли EA Games, владевшие правами на игризацию Поттера, которых выбрали Warner Bros., владевшие правами на экранизацию. А над ними всеми висела компания, представляющая Джоан Роулинг. И со всеми 3 компаниями у разработчиков была налажена связь, чтобы можно было угодить всем. На разработку выделили около 14 месяцев, за которые пусть и можно было сделать игру, но было трудно, ведь компания была не очень большой. Первым делом все пытались понять, как примерно должна выглядеть игра. Это было сложно, ибо Warner'ы не предоставляли никаких снимков со съемочной площадки. Благо, в какой-то момент одного из разработчиков пустили на площадку,
но запретили снимать. Разрешили только описывать в своем блокноте, что и как выглядит. Имея описание в кармане, нужно было как-то сделать уровни и постараться придумать, как бы выглядел Хогвартс. Движком для игры стал Unreal Engine, который хорошо подходил, но все равно не мог позволить делать слишком детализированные модели и окружения. От Роулинг ребята узнали, какие ограничения по магии есть на первом курсе и как называются и работают заклинания. Плюс им дали все же немного свободы, чтобы была возможность сделать интересную игру, как этого требовали в EA. Да и сами разработчики, которые фанатели от Гарри Поттера, хотели того же. Интересно, кстати, что с разработчиками Поттера на другие платформы они поначалу общались, пытаясь, возможно, придумать хоть сколько-то общий стиль, но потом все пошли своей дорогой. Больше чего-то интересного я не могу сказать. Интервью длилось около 15 минут, и ничего более полезного не было мной найдено. Так что тут я остановлю свой рассказ о том, как игра разрабатывалась, а технические приколы я уже буду объяснять по ходу прохождения. Теперь к этому самому прохождению можно уже и перейти. Хотя не совсем. Есть то, о чем мне надо сообщить заранее. Игру я проходил на Windows 10, с которым игра уже очень туго дружит. У разных текстур может пропадать прозрачность, а окно размером в 1024 на 768 пикселей не очень-то и сильно радует глаз. А шрифт в игре — это просто ужас. Попробуйте нормально разглядеть его. Я постараюсь поработать с текстом так, чтобы его хоть кто-то увидел. Еще в игре отвратное управление. Вот сейчас я попытаюсь прокрутить мышку ровно вправо. Видите? И вот так все время. Передвигаться боком нельзя, ходить во время прицеливания заклинанием тоже нельзя, и это выбешивает и укачивает одновременно. Посему, с вашего позволения, я поставлю на игру 2 фанатских патча. О том, какие моды я установила, а также как это сделать, я напишу отдельную статью, которую вы сможете увидеть мне в телеграм-канале, и на русском, и на английском. Первый позволит играть нормально в 1920 на 1080. На итальянском? Какого черта? Мне придется играть на итальянском? К счастью, нет. В инифайле можно поправить язык игры обратно на английский. А почему бы не сыграть на русском? Ну, тут две причины. Во-первых, теперь здесь есть субтитры на русском и английском, и так будет проще. Во-вторых, пусть сейчас есть нормальный перевод, но у меня все еще возникают флешбеки из моего детства, когда я в 4 года играла в эту игру с очень плохим переводом от Фаргус. Да, я начала играть в видеоигры в 4 года. Возможно, это что-то объясняет. Еще один патч, который я поставлю, меняет физику передвижения и управления на то, что есть во второй игре про Поттера на ПК. Еще немного пошаманю в конфигах, и вот теперь в игру можно комфортно играть. Практически. Не забывайте про шрифт. Кстати, да, такой же прикол со шрифтом есть и в оригинальном Unreal, даже в Steam-версии. Прямое включение прямо из монтажной. Я только сейчас поняла, что в Steam можно, в Steam-версии Unreal можно изменять размер будущего шрифта. Это... Я этого не ожидала на самом деле, но что поделать. Так, оказывается, можно. Я просто тупая, извините. Последнее, что я скажу перед тем, как начать прохождение, так это то, что в игре есть проблемы со звуком. Скорее всего, это связано с тем, что движок первого Unreal как-то переполняет какой-то буфер звуковой обработки или что-то в этом роде. У Unreal Gold, например, тоже есть такая проблема. Ну, в принципе, как и со шрифтами. Ладно, я уже слишком затянула со всем этим. Пора бы уже реально взяться за прохождение игры. Игра встречает меня логотипами EA Games, Warner Bros., а также статичным меню самой игры. Уже с самого начала играет потрясающая музыка, которой я дам вам насладиться в тишине.
Музыку всей игре подарил Джереми Соул. Он писал музыку для многих игр, среди которых не только первые 4 игры про Гарри Поттера, но и Elder Scrolls с 3 по 5 часть, пара игр по Звездным войнам, Warhammer 40 тысяч и так далее. И саундтрек Джереми прямо-таки завораживает. Но в меню я не хочу засиживаться, поэтому, проверив меню настроек и убедившись, что управление не слетело, начала новую игру. There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening. Сначала мне показывают несколько экранов с картиночками, те кратко пересказывают то, что случилось до прибытия Гарри в Хогвартс. Позвольте этим пересказом заняться мне. На Тисовой улице была ночь, и все вроде бы тихо и мирно. Но в этот момент к дому под номером 4 с неба спускался огромный мотоцикл, в котором сидел не менее огромный наездник, держа при себе сверток с младенцем. Гиганта звали Хагридом, и в Хогвартсе он был лесничим. Вместе с Дамблдором и МакГонагал, директором и его заведующей Хогвартса соответственно. Они оставляют у порога дома младенца и письмо. Это был Гарри Поттер, мальчик, который выжил. Дурсли, приемные родители Гарри, ухаживали за ним 11 лет. И в один момент Гарри получил письмо из Хогвартса, которое лично доставил Хагрид. Вдвоем они пошли в косой переулок, в банке Гринготс взяли деньги, а Хагрид взял нечто важное из хранилища 713, купил все принадлежности, и через несколько дней Гарри на поезде уехал с платформы 9,3 в эту самую школу. Дамблдор рассказал всем про коридор на 3-м этаже, куда всем строго-настрого запрещено заходить, иначе ждет смерть. Далее началась церемония распределения. Волшебная шляпа сначала хотела отдать Гарри в факультет Слизерин, но тот уже был об этом факультете наслышан, а потому яростно сопротивлялся. Его распределили в Гриффиндор. No? Well, if you're sure, better be Gryffindor. После этого нам показывают картинку с заданием и пускают в геймплей. Задание, кстати, еле видимо, и не только из-за шрифта, но еще и потому, что загрузка была слишком быстра. Хочу ли я дополнить данный пересказ? Да, в фильме оно было примерно так и показано, только, естественно, более медленно и подробно. А вот в книге есть то, о чем я даже не догадывалась, пока не прочла эту самую книгу. Мотоцикл, на котором приехал Хагрид, ему не принадлежит. Это мотоцикл человека, которого зовут Сириус Блэк. Знающие люди уже поняли, о чем я, но если вам не хочется читать книги или смотреть фильмы, то пока сильно можете не запоминать это имя. Но все же, когда дело дойдет до разбора 3-й игры по Поттеру, это имя нам пригодится. Конечно, пересказ не затронул всего, что происходило до этого. То, как Дурсли издевались над Гарри, как держали его в чулане, как у Гарри незаметно проявлялись магические способности, как Дурсли удирали от писем из Хогвартса. И даже не было сказано, что Петуния Дурсль, приемная мать Гарри, а также жена Вернона Дурсля, это родная сестра погибшей матери Гарри Поттера, Лили Поттер. Погибли родители Гарри, Лили и Джеймс Поттеры от рук ужасного Волан-де-Морта, которого из-за страха зовут «Ты знаешь кто?» или же тот, чье имя нельзя называть. Гарри же выжил, поэтому он и стал легендой. Он единственный, кто выжил после убивающего заклятия. И еще он не знал, что в то время, пока он спал, люди, тайно либо открыто собравшиеся по всей стране, чтобы отметить праздник, поднимали бокалы и произносили шепотом или во весь голос: «За Гарри Поттера! За мальчика, который выжил!» Картинки, кстати, не только обделили нас сюжетом, но и цветами. В версии для PlayStation 1 все эти же картинки присутствовали, но были цветными. Да, на PlayStation 1 были те же картинки, да и вообще все официальные игры про философский камень были сделаны под крылом EA Games. Ну вот, наконец, начинается геймплей. Хотя не совсем. Начинается кат-сцена на движке игры, когда Гарри выбегает из общего зала, осматривается и лично встречается с Дамблдором. Тот здоровается и объясняет, кто он такой. Также он говорит о том, что Хогвартс полон секретов,
и можно все исследовать, но не все секреты безопасны. Позже он отправляет нас на первый урок «Защита от темных сил». Не успеваю я подняться наверх, так меня сразу встречает Рон Уизли, который встретил Гарри впервые на платформе 9,3, а позже и в поезде. Братья Рона, Фред и Джордж, хотят мне что-то показать, и я следую за Роном. Близнецы показывают тайный проход, через который запускается туториал к местному паркуру. Забираемся на шкаф и подбираем конфетки дрожжа Берти Ботс. Они пригодятся нам позже. В следующей комнате я должна пропрыгать по шкафам, но только я начинаю это делать, как меня встречает полтергейст Пивс. Его надо остерегаться, так как он ранит меня. Здоровье Гарри, кстати, показывается в виде молнии. Пройдя прыжковую секцию, я вновь встречаю братьев, которые попросили меня собрать 25 бобов. Я это и делаю, попутно подобрав шоколадную лягушку, восстанавливающую здоровье. За сбор бобов близнецы не только открывают мне проход на урок, но и дают коллекционную карточку. Во время их подбора запускается анимация, которую можно забагать. Всего в игре 25 карточек. После такого туториала я бегу на урок, но мне внезапно преграждают дорогу 3 слизеринца – Драко Малфой, Крэб и Гойл. Они требуют от меня знать свое место и выказывать уважение Драко. Я их игнорирую, и уже перед самым кабинетом меня отвлекает наша подруга, Гермиона Грейнджер. Ее Гарри также изначально видел в поезде, а Драко видел еще в косом переулке. Гермиона, стоя прямо перед классом, говорит, что там наш урок. Спасибо, я же глупая, не знаю об этом. Но рано еще заходить туда. Тут еще убирается Аргус Филч, школьный завхоз, который меня прогоняет прочь. Ну и ладно, пора на урок. Урок защиты от темных сил ведет заикающийся профессор Квирл. Today we'll learn how to protect ourselves against the dark magic with the Flipendo spell. В книге и в фильме Гарри встречал его в дырявом котле, баре для волшебников, которые не замечают обычные люди. Их в мире Поттера называют маглами или простецами. В игре же Квирла мы впервые видим на уроке. Что же мы изучим на первом уроке? Первым нашим заклинанием становится Флипендо. Оно действует как базовое атакующее и отталкивающее предметы заклинания. Когда-то, когда я была маленькой и видела только фильмы, меня интересовало, откуда же берутся некоторые заклинания для игр. Но, как я уже упоминала, разработчики сотрудничали с Роулинг, и именно она дала название всем заклинаниям и даже дала частицу свободы разработчикам. Ведь, как говорил Христа, если на первом курсе заклинание позволяет лишь двигать немного туда-сюда чашки, то в игру это не добавишь, потому что в этом нет смысла. А если можно двигать блоки, по которым можно забраться наверх, то это уже открывает двери в мир каких-то загадок. Для чего я это сейчас вспомнила и уточнила? Для тех, кому это интересно. А я заметила, что предыдущее видео набрало довольно много просмотров, и даже начались более активные просмотры моих видео. Так что более долгие и доскональные разборы будут занимать мое время, но давать вам больше интересного контента и радовать вас. В любом случае, урок идет по довольно интересной схеме. Сначала идет изучение заклинания. Преподаватель, в нашем случае Квирл, рисует узор заклинания перед нами. После чего появляется волшебная палочка, являющаяся нашим курсором. Зажимая левую кнопку мыши, необходимо как можно точнее воспроизвести узор. В углу экрана отображается, насколько точным должен быть узор, чтобы пройти на второй этап изучения заклинания. Это довольно интересная система, разработанная No Wonder. Причем у них даже были специальные программы для создания символов заклинания или проверки того, как работает система рисования. Если, например, найти в сети прототип игры, то можно найти эти программы и поиграть с ними. На уроке узор можно или нужно повторять от 1 до 4 раз. За каждый правильный узор нам начисляют 5, 10, 15 и 20 баллов соответственно. Но и порог вхождения увеличивается. Я не сильно этим парилась, но все же на 3/4 прошла Флипендо. После всего этого наступает испытание по закреплению изученного заклинания. Испытание Флипендо начинается с того, что мы можем толкать бочки, преграждающие нам путь. Испытание очень даже красивое, и цветное освещение здесь неплохо так используют, показывая красоту окружения. Из окон идет уже вечерний свет, озаряющий потолок слегка сиреневым светом. Основные помещения показывают теплоту замка своим оранжевым светом. Ярко-бирюзовое свечение привлекает наше внимание,
а глубокий синий цвет показывает глубину ямы, которая, к счастью, закрыта решеткой, так что мы туда не провалимся никак. Флипенда, кстати, не только двигает бочки и блоки, но еще и позволяет активировать соответствующие панели, помеченные этим знаком. Еще по школе расставлены такие котлы, сбив которые заклинанием, мы получим из них несколько бобов Берти Ботс. Панелька открывает проход на мост, а за открытой решеткой видна звезда. В каждом испытании по заклинанию есть такие звезды. За их подбор даются дополнительные баллы. Я перешла мост, активировала панель, повернувшую мост, и спустилась под мост. И тут заботливые разработчики оставили путь, которым можно вернуться, если вдруг игрок застрянет. За дверьми нас ожидает летающая книжка и призрак, вылезший из стены. Это почти безголовый Ник, привидение факультета Гриффиндор. Его изначально Гарри видел еще на приветственном банкете, когда попал в Гриффиндор, но в игре это первая встреча с Ником. Он указал на книжку и сказал, что это точки сохранения. Да, вы правильно поняли, в игре можно сохраняться только по чекпоинтам. Игра, к счастью, не настолько сложная, чтобы это доставляло неудобства, но если вы играете небольшими сессиями, то придется ждать, когда появится следующая книжка. Еще меня привлекли вазы, которые тоже можно бить, и из них также выпадают бобы. Но все же открываем себе проход чуть дальше и попадаем в большой коридор, где вскрылась большая проблема, которая, скорее всего, связана с современными системами. Да, я про те самые пропадания звуков, о которых говорила ранее. Ну, это пока не критично, но все же в глаза мне бросается. Насколько я помню, раньше такой проблемы не было, когда я еще играла годиков в 5-6. Коридор приводит к Квирреллу, который говорит о блоках, которые не только можно двигать, но и на которые можно забраться. Что же, проходим через высокие стены посредством таких блоков, и сразу же после второй книжки с сохранением встречается первая пропасть. На таких пропастях неаккуратный игрок может долго помирать, потому что даже с моим улучшенным управлением физика движений очень необычна для игры. Еще тут есть проблема с коллизиями для подъема. И вот вы вроде бы прыгнули и должны точно ухватиться за блок и подняться, но нет, столкновение не засчиталось, и вы упали вниз. Секция с пропастями большая, и к статичным блокам в воздухе добавляются движущиеся, которые надо еще активировать. К счастью, кроме того промаха, проблем у меня не возникло, и я прошла секцию. Благо, что сразу после нее сохранение и последнее препятствие – гномы. This is a gnome, Mr. Potter. They like to pester young wizards. Они мало того, что наносят урон Поттеру, так еще и крадут бобы. Оглушить их можно флипендо, но бобы даже после этого не отдадут. Главное, что первое испытание пройдено, все звезды найдены, и мне за это накидывают бонусные очки. Сразу после урока начинается сюжетная катсцена. Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts. В гостиной Гриффиндора Гарри, Рон и Гермиона обсуждают первые дни, а также ограбление банка Гринготтс. Мне следует чуть больше пояснить за него. Да-да, я рассказываю лор Поттера тем, кто этого не знает. Гринготтс – волшебный банк, которым управляют гоблины. Волшебники считают гоблинов самыми лучшими банкирами, да и банк очень защищенный. На входе стоит много заклинаний, а двери защищены еще более мощными заклятиями. Если кто-то самолично попытается открыть дверь без ключа, то у сделавшего этого будут проблемы. Не у всех дверей такая защита, но есть особые ячейки, которые так и защищены. Ячейки могут быть невероятно огромного размера. И забегая на очень много лет вперед, или все же назад, игра Hogwarts Legacy почти начинается с того, что мы попадаем в хранилище этого банка. И хранилище это крайне огромное. Именно из-за репутации банка Гринготтс все очень удивились, когда произошла попытка ограбления. В фильме, кстати, этого нет, но в книге, когда Гарри в очередной раз гостил у Хагрида в хижине, газетная заметка об ограблении намекнула на мысль, что то, что Хагрид забрался в особой секции банка, и было целью грабителя. Интересно, что же это был за сверток? В любом случае, теперь нас ждет урок летания на метле с мадам Трюк. На этом самом уроке мадам Трюк сказала, что управлять метлой надо стрелочками управления. Но мод сделал так, что управление метлой происходит при помощи мыши, и это даже хорошо. Вот, посмотрите, как я проделывала это испытание на оригинальном управлении.
А вот как я делаю это с измененным управлением. И с легкостью прохожу на все 100%. Также я не забыла прихватить карточку, спрятанную с эмблемой Хогвартса. После урока полета мадам Дрюк отправляет меня на урок профессора Флитвика. Но перед этим уроком есть кое-что еще. Урок еще не начался, а зал перед кабинетом Флитвика большой. Хочется все изучить. Но мое внимание привлекает Гермиона, болтающая с кем-то, а также висящий замок, окруженный синими частицами. Стоит подойти к двери, как Гермиона скажет, что урок еще не начался, зато она уже успела выучить новое заклинание – Алахамора. Это заклинание позволяет открывать замки и секретные проходы. Внезапно для игрока Гарри изучает Алахамора так же, как и Флипенда, а вот внезапно для меня, за успешное прохождение каждого этапа повторения заклинания, Гермиона читерски дарит мне очки Гриффиндора, приковаясь тем, что Флитвик точно бы так делал. Ну что же, 3 из 4 этапов пройдено, и теперь пришла пора применить заклинание. Но сначала я пошарила по комнате и открыла все возможные секретные двери в шкафах и картинах. Ладно, теперь открою дверь. За дверью стоит броня рыцаря и шкаф. Рыцарь открывает дверь, за которой есть карточка, а шкаф – это сама по себе дверь, за которой находится утерянное достояние человечества – работающее зеркало. Гермиона не поняла моего восхищения от данного графического чуда и обратила внимание на сундук, который открывается тем же заклинанием Алахамора. Я их уже видела в секретах, ну да ладно. Зеркало, кстати, необычно не только тем, что оно работает, но и что за ним таится секрет. В данном случае шоколадная лягушка. Спустя еще пару замковых секретов я выбралась в холл. Гермиона опять блещет своими знаниями о местонахождении класса, где будут проходить занятия, а я иду на новый урок. Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa. Новый урок начался с того, что камера, скорее всего из-за фикса широкоформатного режима, поглумилась над профессором Флитвиком. Само заклинание Wingardium Leviosa является левитационным и позволяет двигать объекты по воздуху. Проходим Левиоса на стандартные 3 из 4 и переходим к испытанию. Первым же заданием стало переместить блок статуи на специальную нажимную плиту. Заклинание это, кстати, отличается в своем применении. После попадания его на объект, тот взмывает в воздух, и игрок мышкой управляет движением объекта. При этом чувствительность мыши очень сильно понижается. Это в целом неплохо, но чутка напрягает. Большой зал, который идет после, встречает меня большой статуей и решетками, у которых, походу, сломалась прозрачность. Перед зеркалом меня встречают гномы и плита, открывшая вход в зал. Подняв везде решетки и расставив статуи, меня встречает последняя угловатая полоса препятствий. Плиты теперь активируют двигающиеся над пропастью платформы, а я посреди испытания открыла большой секрет, где была очередная звезда и коллекционная карточка. Я вновь собрала все звезды и получила 20 очков за прохождение испытания. На выходе из испытания меня встретила Букля, домашняя сова Гарри, и принесла письмо от Гермионы, которая попросила не опаздывать на урок гербологии. Перед этим я снова взяла карточку и уже было направилась в сторону урока, но арену впереди перекрыли. На середине выскакивает внезапно Пивз. Мы бегаем по кругу, смотрим друг на друга, и если Пивз кидает в меня всяким мусором, то я бью его заклинанием Флипенда. После 3 ударов Пивз сдается, открывает нам проход и улетает в Ти-поузе. На выходе же меня встречают близнецы Уизли. Давно не виделись. Я снова дала им 25 бобов, за что получила карточку. Гермиона уже надоедает тем, что прислала еще одно письмо с просьбой поторапливаться на урок. Сейчас у игрока наступает первый отрезок, где можно относительно свободно побегать по залам Хогвартса. Здесь есть несколько секретов, но долго я тут решила не оставаться. Попытавшись выйти с одного из 2 концов коридора, мне встретились дружки Малфоя, Крип и Гойл. Они пригрозили мне каким-то сюрпризом от Драка. С другой же стороны меня ждал Невил Долгопупс. В руке он держит напоминалку, присланную его бабушкой. Но и он в очередной раз напомнил мне про класс гербологии. Благо он на этом не закончил разговор, а упомянул Драка, который недавно ошивался где-то рядом.
Идти дальше не хочется, но секретка с новой карточкой, а также пресловутый урок требовал, чтобы я шла вперед. И, походу, вот и сам Драко, сверкая своими туфлями и поломанной камерой в катсцене. Он начал кидать в меня волшебные хлопушки. Вообще, если следовать фильму, то битвы между Драко и Гарри не было до одного важного эпизода, о котором позже. Однако в книге был момент, когда Драко забил стрелку, скажем так, Гарри ночью. Произошел этот эпизод, кстати, позднее, так что тут немного нарушена логика повествования, но да неважно. Все равно Драко не явился тогда на дуэль, а хотел подставить Гарри, Рона и Гермиону. Сейчас главное, что после дуэли я, наконец, вышел на свежий воздух. Ну и кого Гарри видит первым на улице? Конечно же, Карла Маркс Хагрида. Конечно же, Хагрида. Он ходит и стрижет кусты. Уже и он напомнил мне про Гермиону и гербологию. Спасибо, блин. Кстати, после урока Хагрид будет ждать меня на чай. Не уверена, что мне хочется обсуждать с Хагридом все прелести коммунизма, но Гарри не против погостить у знакомого. Я не стала долго рассматривать двор замка, тем более, что здесь не так уж много есть вещей для рассмотрения. Но услышав от Гермионы, стоявшей перед классом гербологии, что класс находится там, я сначала опять была в шоке от дара прорицания своей подруги. Но не тут-то было, ибо до урока добраться было непросто. Путь был мало того, что похож на лабиринт, так еще и таил в себе кучу опасностей по типу жгучих улиток и ядовитых растений, которые похожи на мухоловки. Из хорошего по пути были только секреты, где я нехило так насобирала бобов. Перед входом в класс мне опять попались близнецы Уизли, и я вновь получила от них карточку. Эта игра не может меня ничем удивить. Я уже видела все. Так мне показалось до этого момента. Я решила не сразу заходить на урок, а еще немного осмотреться здесь. И с того, что здесь есть секретный проход, который вроде бы очевиден, но так незаметен. Там я нашла еще одну карточку и уже поплелась на урок. Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants. Профессор Стебль учил нас заклинанию Инцендио. Вообще интересно, что это как бы волшебный огонь. Но в этой игре, а также в следующей части игры на ПК, специальное заклинание для ослабления растений. Здесь, кстати, я впервые прошла заклинание на все 4 этапа. Хотя среди всех, что есть в этой игре, оно самое сложное в плане рисования знаков. Испытание же началось с того, что профессор Стебль попросила меня ослабить дикие кактусы, которые даже после урона по ним выкидывают иголки, как гранаты. Окружение, кстати, очень даже красивое. Громадная теплица выглядит прекрасно. Спустя один угловатый коридор с гномами, Стебль познакомила меня с ядовитой тентаклей. Хорошее название у растений. Дальше не будет чего-то прям интересного, но я все же открыла секретку с карточкой, а чуть позже нашла ученицу Коктеврана, которая беспокоилась за дерево, окутанное дьявольскими силками. Но Докси, как выразилась ученица, прогнала ее. Забавно, что корнуэльские пикси, а именно так они и называются, и в книге, и в фильме появляются только в тайной комнате. Здесь не было ничего сложного. Далее только был момент, когда надо было ходить и прыгать по платформам, остерегаясь тентаклю. Потом надо было возобновить работу поливочной установки, которая открыла мне дверь. А дальше урок внезапно разделился на 2 уровня. Меня на второй части ждали гигантские тентакли, лабиринт и прикольная комната с фонтаном, наполнение которого останавливало поливайки, закрывающие вход, и у которых из-за бага текстура перьев из заклинания Левиоса. Благо, что за этой дверью меня уже ждало окончание урока. Игре, видимо, не понравилось, что я все этапы заклинания прошел успешно, так что я где-то проворонила звезду и не получила максимум очков за урок. Но да ладно. Главное, что скоро можно идти на чай с Хагридом. Но не успела я пройти немного, как ко мне прибежали Рон и Невилл. Драко Малфой играл напоминалку Невилла. Естественно, что отдавать ее никто не собирается, так что придется нам оседлать метлу и гнаться за Драко. Это вот тот момент, о котором я хотела сообщить позже. По логике повествования и в книге, и в фильме эта сцена происходила на первом уроке по полетам на метле, то есть сильно раньше, но почему-то ее передвинули. Здесь же есть сцена в книге и фильме, дополненная тем, что Гермиона, которая тоже должна была быть там, отговаривала Гарри, ведь это нарушение правил.
А вот Невилла там быть не должно, так как он на первом уроке полета, по идее, упал с большой высоты и сейчас находился в кабинете мадам Помфри, которая всех лечит. Но хватит об этом, тут у нас намечается погоня. Битва эта, по идее, простая, ведь надо просто подрезать Малфоя, но усложняется все тем, что у Малфоя откуда-то взялась огромная коллекция бладжеров, о которых позже, и он ими в нас кидал. Я получила пару ранений, но все же сбила Малфоя, отчего он разозлился и выкинул напоминалку, которую мы так филигранно поймали. Но Гарри филигранно поймал эту штуку в фильме и книге. Невилл рад возвращению своей вещи, а к Гарри обращается профессор МакГонагал. Она недовольна тем, что мы нарушили правила и погнали за Малфоем, но нашу прыткость и то, как мы ловим предметы, ее поразило. МакГонагал, как глава факультета Гриффиндор, предложила нам участвовать в квиддиче. Пока Гарри и мы не знаем, что это такое, но звучит интересно. А особенно при словах профессора, что Гарри будет самым молодым игроком, даже при том, что первогодкам нельзя участвовать в квиддиче. Как бы то ни было, меня ждет Хагрид, так что почему бы не отправиться к нему? К счастью или к сожалению, до Хагрида просто так не добраться. Сначала пушка с гигантским бревном и огненной черепахой, которая польется огнем из очень интересных мест. Затем прыжки по бревнам поменьше. Но и про секреты не стоит забывать. Ведь я нашла еще одну карточку среди всех этих пещер, в которых течет очень много воды. Также не знаю, в чем конкретно проблема, в фиксе широкоэкранного формата или в чем-то другом, но я могу иногда смотреть сквозь стены из травы, листвы и какой-то живой изгороди. Это довольно забавно. Ну и наконец-то я дома у Хагрида. Он поздравил меня со вступлением в команду по квиддичу и пригласил в дом, где показал мне огромное яйцо. Не бойтесь, я говорю о драконье яйце. Вообще, об этом должны были знать также и Рон с Гермионой, но в игре это произойдет немного позднее. Из фильма и книги также можно узнать, что мало того, что драконов нельзя разводить, что выиграл это яйцо Хагрид у кое-кого интересного, но об этом я скажу уже прямо в самом конце прохождения. А сейчас же Хагрид попросил нас сходить по пещерам и собрать немного огненных семян, которые помогут дракону вылупиться. Делать нечего, придется идти в пещеры. Перед ними, кстати, можно полюбоваться красивым видом скалы, водопадом и речкой. Пещера, кстати, частично проходит под этим самым водопадом. А еще здесь есть шестереночные механизмы, которые нужно активировать флиппендо. Много секретов в скалах и очень много паркура. Придется даже подвигать булыжники, которые мешают проходу. Через несколько минут я встречаю первый куст, который очень похож на шап Нигураты из первой Quake. Ну, или это мне так кажется. Я продолжил паркурить и собирать семена, но в один из моментов произошел неприятный баг. Я хотел подойти к еще горячему семечку, которым, кстати, надо дать остыть, прежде чем собирать, пытаясь кастовать заклинания. И либо случились проблемы из-за улучшенного управления, либо еще из-за чего, но я просто в один миг потерял все здоровье. Бывает и такое. Больше этого не повторялось, но мне очень долго пришлось бродить по пещерам, встречаясь с пикси, тентаками, одним крабом, улитками и необходимостью сталкивать с потолка сталактиты при помощи флиппенда. Главное, что я все собрала и, как оказывается, совершила круг, выйдя практически там же, где и начала свой путь. За помощь Хагрид подарил мне карточку. Я вошла в хижину, опустила семена, и родился норвежский дракончик, которого Хагрид прозвал Норбертом. Долго засиживаться у него я не стала, ведь уже скоро начинался квиддич. Что, кстати, удивительно, ведь первый матч должен был произойти сильно раньше появления Норберта. Вот мы и достигли первого матча по квиддичу, пересекли примерно игровой экватор. Сейчас вы не поверите, но я вам реально расскажу правила игры. С двух сторон поля есть по 3 золотых кольца на подставках. В каждой команде есть один вратарь, который охраняет кольца, а также 3 охотника, которые пытаются забить в кольца первый мяч – квофл. За попадание в кольцо дается 10 очков. А есть еще 2 загонщика, которые защищают свою команду от 2 других мячей – бладжеров. Эти бладжеры носятся по всему полю и пытаются сбить игроков с метел. Еще в команде есть по одному ловцу, кем стал Гарри в сборной Гриффиндора. Гарри должен поймать маленький снитч, прыткий и очень быстрый золотой шарик. Его поимка дает 150 очков и автоматически заканчивает матч, но не дает безоговорочную победу.
потому что можно словить снич, но очков будет меньше, чем у соперника. Да, в игре и в книге погоня за снитчем выглядела как напряженная схватка, но здесь это не так, потому что улучшенное управление. А откуда метла у Гарри, собственно говоря, если первокурсникам запрещено ее иметь? А вот тут это упустили, потому что профессор МакГонагал подарила Гарри самую быструю и крутую метлу – Нимбус 2000. Знаете, насколько быстрым был матч в игре? Я завершил его за 10 секунд. А знаете, что не попало в игру? А то, что на первом матче метлу Гарри заколдовали. Да, Гарри пытались вывести из игры, и Гермиона, присмотревшись к трибунам, поняла, что делал это профессор Снейп, преподаватель зельеварения в школе. Так что она прошла под трибунами туда, где был Снейп, и подожгла плащ преподавателя, который сбил всех, даже находящегося далеко от них профессора Квиррелла. И Гарри освободился от проблемы с метлой. Так что матч Гриффиндор выиграл. Так Гарри стал самым юным ловцом в истории Хогвартса. Gryffindor! Potter's done it! Gryffindor have beaten Slytherin! Well done, Harry Potter! My name's Lee Jordan, signing off! После матча меня встретила Гермиона и сказала, что хочет вместе со мной и Роном проверить, что происходит на 3-м этаже. Пусть это и опасно. Я пошла на 3-й этаж, но по пути заметила близнецов, которые куда-то уходили. С ними я разберусь чуть позже. Просто мне дали побольше места для изучения, так что почему бы и не поискать секретиков? Тем более, что тут их прибавилось. А уже чуть позже я встретила и самих Уизли, у которых, как мне кажется, секреты есть везде, даже в камине. Получив карточку, я не сразу пошла на 3-й этаж, а продолжила изучать замок, но после окончания всех секретов все же пришла на место. Внезапно оказалось, что из запретного коридора вышел Снейп и сильно хромал. Ребятам стало интересно, что там находится, но так как ворота закрыли, решили просто послушать, вдруг там что есть. А ведь и правда, там что-то громыхало. Жалко, что нет времени, ибо уже начинается 5-й и последний урок, где мы выучим заклинание «Люмос». Этот урок также вел Квиррелл, но тут опять есть расхождение с оригиналом, ибо заклинание это действует просто как легкий свет, словно карманный фонарик. Но в игре мало того, что он не светит из палочки, так еще и применяется на горгульи, которые создают невидимые платформы из светящихся частиц. Заклинание это я опять повторила на максимум, так что приступаем к испытанию. А оно начинается с создания этой самой невидимой платформы. Левел дизайн испытания очень привлекает тем, что здесь как бы ночь, и к теплому свету свечей, факелов и фонарей примешивается бирюзовый свет луны, а дополнительный свет слегка отдает магентовым оттенкам. В этом испытании, кстати, часто на моей звуковой карте звуки окружения как бы мерцают, создавая неприятные звуки, но я ничего поделать с этим не могу. Большой зал имеет 2 горгульи, одна из которых просто создает мост на другую сторону, а вторая создает сразу несколько платформ, которые позволяют забраться сильно выше. Чуть дальше я, кстати, забрала секретную карточку, причем этот секрет я открыла только сейчас, проходя игру для видео. Чуть дальше идет большая комната, где сначала при помощи Левиоса нужно открыть доступ к горгулье, а затем, активировав ее, узнать, что платформы эти могут еще и двигаться. И я далее прохожу вперед, пока не натыкаюсь на внезапную битву с Пивсом. Вот это испытание, да уж. После такой бойни идет сложный сегмент, где нужно перебираться на другую сторону, при этом находясь над пропастями. Потом поднимать мост, искать секреты и даже встретиться еще раз с сэром Николасом. В конце все же собираю звезды, так что получаю свои 20 очков. После же меня ожидает урок зельеварения с профессором Снейпом. По дороге туда я вновь вижусь с близнецами Уизли, а на входе в Хогвартс я встречаю Рона, который обеспокоен тем, что мы, скорее всего, опаздываем на урок. Кабинет зельеварения располагается в подземельях. Сам путь на урок не был тяжелым, так что проблем не было. Почти. За опоздание с нас сняли 5 очков Гриффиндора и приказали сходить за 3 ингредиентами для зелья. И подхожу я, значит, к мосту, вижу первый ингредиент, хочу уже пойти туда, как вдруг мост на середине обламывается, и я падаю вниз.
Гарри подозревает, что Снейп подставил его, но так ли это, я не знаю, особенно с учетом того, что Снейп так-то ненавидит Гарри. Ну да ладно, сейчас не время думать об этом, ведь тут начинаются интересные прогулки по подземельям. Сначала я быстро получаю один из 3 ингредиентов, а чуть позже снова оказываюсь на движущихся платформах и нахожу еще одну карточку. Правда, не справляюсь с физикой прыжков, и приходится этот момент перепроходить. Ну да ладно. Чуть позже идет момент с прыжками по обваливающимся булыжникам, который, к счастью, дается мне легко. Кстати, остановлюсь здесь на мгновение и скажу, что первый урок с профессором Снейпом на самом деле проходит гораздо раньше, еще до одного интересного эпизода и первого матча в Квиддич. После сегмента с булыжниками игрок встречает еще одного призрака, Кровавого Барона, который наносит Гарри урон, так что стоит избегать встреч. Но я хочу похвалить разработчиков за то, как они отметили приближение призрака. Мало того, что гаснет свет, так и частицы этого огня улетают в сторону, как от ветра. Это очень хороший эффект. Спустя большое количество паркурных секций и пару битв с гномами, я нахожу второй ингредиент и еще одну карточку, а позже и последний ингредиент. Правда, когда я прихожу обратно на урок, тот уже закончился и всех отпустили, а с меня забрали еще 3 очка. Звезды, которые я насобирала по ходу задания, не имеют здесь значения. Так что меня отпустили на Хэллоуин. Вот тут-то и настает эпизод, который должен быть между уроком Снейпа и первым матчем Квиддича. Join them, if you must. Меня встречает перепуганный Рон и говорит о том, что в Хогвартс пробрался тролль, и что он закрыл Гермиону в туалете для девочек. Вообще, по логике, в этот момент Гарри и Рон сидели в главном зале и вместе со всеми пировали по случаю Хэллоуина. В зал врывался профессор Квирл и сообщал о тролле, после чего всех ребят должны были отвезти по своим комнатам. Но Рон и Гарри спохватились Гермиону, которая в этот момент была в туалете и не знала о тролле. Мы прибегаем на место, но никого не видим, разве что слышим звуки разрушения. Чуть позже стену проламывает тот самый тролль. И это явно не то, что сидит за компом и пишет вам обидные вещи в интернете, чтобы обидеть. Это здоровая хреновина с не менее здоровой дубиной. Так что нам пришлось бежать от него. This way, Harry. Из-за инвертированного управления и немного помятой физики прыжков с первого раза я не прошла этот этап, но со второго все удалось. Ребята заманили тролля в туалет, убежали, но крик Гермионы напомнил им, что ее надо спасать. Рон принялся зачаровывать дубину тролля, а Гарри должен был отбиваться от того, что тролль бросал в нас. Все же удалось победить монстра, и после того, как все трое вернулись в гостиную Гриффиндора, возникло подозрение, что кто-то выпустил чудище, чтобы отвлечь внимание от запретного коридора. Но было не время думать об этом, ведь скоро уже настал новый матч по Квиддичу, на этот раз с Когтевраном. Матч этот долго не продлился, а после него троица решила поговорить с Хагридом, чтобы убедить его отдать Норберта брату Рона, Чарли Уизли. Хагрид долго припирался, но все-таки согласился, так как у него могли быть проблемы, ведь законов, напомню, разводить незаконно. Но доставить Норберта к астрономической башне надо ночью и незаметно. Как же повезло, что Гарри на Новый год некто подарил мантию-невидимку, которая принадлежала отцу Гарри, Джеймсу Поттеру. Вот тут начинается самое интересное, а именно стелс-миссия. Careful, Harry, said Hermione. You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you. With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs. Norris. Аргус Филч не просто завхоз, он школьный смотритель, и он смотрит за тем, чтобы ученики не шлялись там, где нельзя, и когда нельзя. Он не видит Гарри в мантии, но бдит, а мантия не делает тебя постоянно невидимым. Поэтому, когда Гарри кастует магию, он становится на время видимым. Стоит мне пройти первую секцию и закрыть за собой дверь, как Филч переходит на другую секцию по секретному ходу.
Вообще, первая фаза миссии не сильно сложная, пока я не добираюсь до входа на башню. Но мне удается его отвлечь, разбив вазу. Так я попадаю в башню и передаю дракона Чарли. А вот путь назад уже омрачен тем, что к Филчу присоединяется миссис Норрис, кошка Филча. Она более чуткая и может лучше видеть и чуять Гарри. Так что мне стоит быть аккуратнее. Еще кошка прыгает по шкафам, что еще опаснее. Так что мне приходится быть еще осторожнее. К моему же счастью произошло два события. Первое, я встретила сэра Николаса, который может мне помочь с поиском пути назад. Второе, кошка забаговала и не прыгала вверх. Причем, как я поняла, это проблемы с работой на современных компьютерах. К счастью, я уже почти прошла весь путь, и по окончанию второй секции стелса Гарри увидел комнату, где стояло зеркало Ейналеш. Вообще, я видела, как люди не совсем понимали, почему зеркало так называется, но все довольно прозаично. Если перевернуть название, то получится слово «желание». Да и текст на самом зеркале можно перевести так. Я показываю не твое отражение, а самое сокровенное желание твоего сердца. Этот текст в оригинале нанесен на раму зеркала, также в перевернутом виде и перепутанных сочетаниях букв. В этом зеркале Гарри впервые увидел своих родителей, Лили и Джеймса Поттеров. Гарри и дальше бы смотрел туда, все больше и больше желая провалиться внутрь и увидеться с родителями, но ночной сеанс прерывает профессор Дамблдор. Зеркало, как говорил Дамблдор, может свести смотрящего с ума, и посему зеркало хотели убрать, а Гарри не должен ни в коем случае искать его. Но наша миссия не окончена, и нам осталось пройти последнюю стелс-секцию, которая имела при себе еще и загадку. Нужно было активировать 4 нажимные пластины при помощи блоков Левиоса, и при этом не попадаться Филчу и миссис Норрис. Эта часть идет медленнее, но я справляюсь с заданием без сучка и задоринки. Дверь теперь открыта, но ее преграждают. Тут нашим спасителем вступает Пивз, который водит за собой Филча. Нам же осталось отвлечь кошку. Вообще, что очень интересно, эта стелс-миссия объединила в себе целых 2 ночных вылазки Гарри. В первый он хотел попасть в запретную секцию библиотеки и поискать информацию о философском камне, который, очевидно, и охранялся в запретном коридоре. В этой же вылазке Гарри впервые и увидел зеркало и не раз ходил туда, таская даже Рона. Вторая вылазка как раз была за тем, чтобы отдать Норберта Чарли Уизли. В этой же вылазке его поймали, как и остальных друзей, а с Гриффиндора сняли целых 150 очков, отчего Гарри и остальных долго презирали, в том числе и в самом Гриффиндоре. Что же до нашей миссии в игре? А тут, как всегда, встретились братья Уизли, которые полезли в свой секретный бункер, ну и я за ними увязалась. Здесь они в последний раз дали мне карточку за бобы и поблагодарили за помощь в их секретном розыгрыше, после чего я пошла к себе. Троица главных героев выяснили про камень все, что нужно, и в один из дней по поведению и отсутствию Снейпа догадались, что он пошел красть камень, при том, что он же и был одним из защитников камня, а значит, по идее, знал, как обходить защиту. А что за философский камень? Зачем он нужен? Его создал Николас Фламель, один из самых знаменитых алхимиков, существование которого вроде как даже подтверждали в реальном мире, то есть у нас. Его труды, в том числе и по созданию философского камня, очень сильно повлиял на историю реальной алхимии, которой занимались в средние века. В мире же Поттера философский камень реально был создан, благодаря чему у Николаса Фламеля есть зелье, дарующее жизнь. Даже Дамблдор сотрудничал с Николасом Фламелем в каких-то исследованиях. Снег, как считали Гарри, Рон и Гермиона, хочет выиграть камень по той причине, чтобы продлевать себе жизнь и все больше и больше творить злодеяния и становиться новым Волан-де-Мортом. Нам это и предстоит выяснить, потому что Дамблдор исчез, и никто не может нам помочь. Здесь же мы начинаем подходить к финишной прямой прохождения, ведь дальше идут испытания, подготовленные преподавателями. Первым испытанием стал трехголовый Цербер по кличке Пушок, испытание Хагрида. Пушка можно успокоить только музыкой. И как же повезло, что Хагрид же и подарил Гарри флейту за помощь в сборе семян. Нужно обезвредить каждую из голов, смотря на то, как быстро они просыпаются, а еще уворачиваться от ударов. Вторым испытанием стали дьявольские селки профессора Стебль. Рон и Гермиона угодили в эти селки, а мне надо было их освобождать. В оригинале, кстати, в селки попали Рон и Гарри,
А вот Гермиона и спасала. После этого ребята пошли к третьему испытанию. А там их ждали заколдованные ключи профессора Флитвика. Гарри должен был сесть на метлу и поймать специальный ключ. И это дело, в отличие от поимки Снитча, далось мне с небольшой трудностью. Благо, что этот ключ хотя бы выделялся, и его не пришлось искать. Четвертым испытанием стали волшебные шахматы профессора МакГонагал. Рон уже почти все прошел, но его сильно ранили, так что пройти осталось мне. Мне надо сделать так, чтобы шахматы перебили друг друга, хотя в оригинале надо было просто поставить мат королю. На прохождение этого участка мне понадобилось 3 попытки, но это было легче, чем я думала. Пятым испытанием должен был быть тролль профессора Квиррелла, но по понятным причинам этого не случилось. Предпоследним же стало испытание Снегга. Нужно было поиграть в наперстки и выбрать нужное зелье несколько раз подряд. Правильное зелье поможет пройти через волшебный огонь. В оригинале же здесь были не наперстки, а логическая загадка, похожая на пианино в первом Silent Hill. Там же в оригинале своим умом блистала Гермиона. Когда я прошел загадку, Гермиона пошла назад, чтобы помочь Рону. Гарри пошел дальше и увидел профессора Квиррелла. А он что тут делает? Тоже пошел останавливать Снегга? Хорошо, если так, помощь ему не помешает. Но стоило зайти в комнату, как раскрылось, что именно он и хочет похитить камень. Квиррелл догадался, что мы искали Снейпа, и никто не подозревал бедного и заикающегося профессора Квиррелла. Кстати, интересный момент, именно Квиррелл и подарил Хагриду яйцо дракона, взамен на информацию о том, как успокоить Пушка. Осталась предпоследняя комната, где надо было выжить под атаками Квиррелла и забраться туда же, где и он. После чего мы с ним прошли к последнему испытанию, которое сделал Дамблдор. Там стояло то самое зеркало, ей належь. Всматриваясь в него, Гарри понял, что камень у него, и об этом прознал кто-то еще. Чей-то голос эхом раздался по комнате. Голос хотел увидеть меня, после чего Квиррелл снял свой тюрбан, повернул голову, и это оказался сам лорд Волан-де-Морт. Гарри хотел было убежать, но ему отрезали путь. Началась последняя битва в игре. Сначала надо было прятаться за специальными колоннами, а когда они шатались от удара, толкать их на Квиррелла. После битва перенеслась ближе к зеркалу. Надо было поворачивать зеркало так, чтобы заклинание отражалось от Квиррелла, отчего тот получал урон. Через несколько минут Квиррелл, как и Волан-де-Морт, пали, а Гарри потерял сознание. Перед затемнением экрана можно было увидеть, как к Гарри идет Дамблдор. После идет предпоследняя катсцена. Гарри просыпается в больничной палате. Уже вся школа знает о произошедшем. Камень, за которым гнался Волан-де-Морт, решено было уничтожить, а Николас Фламель, создатель этого камня, уже устал жить так долго. Когда Гарри восстановился, он пошел в большой зал по случаю окончания учебного года. Логично, что Слизерин побеждал, и все было в тонах этого факультета. Но ввиду всех событий Гриффиндору накинули еще очков, и они выиграли кубок школы. Все счастливы и празднуют победу Гриффиндора, кроме, конечно, Слизерина. А вот дальше идет уже последняя катсцена, где Снейп заходит в свой кабинет. Сначала он замечает одно дрожжи Берти Ботс, а затем его кабинет прямо заваливают эти бобы. Шалость удалась. Игра заканчивается, а мне показывают, что до последней 25-й карты не хватает еще одной, которую я где-то не нашла. Но тут скрывать нечего, за сбор всех 24 волшебных карточек в конце игры нам выдают 25-ю, карточку с Гарри Поттером, мальчиком, который выжил. Титры. «Надеюсь, что у тебя будут веселые каникулы», — неуверенно выдавила Гермиона, явно пораженная нелюбезностью дяди Вернона. «О, не сомневайтесь», — воскликнул Гарри. Рон и Гермиона с удивлением заметили, что он широко ухмыляется. «Мои родственники ведь не знают, что на каникулах нам запрещено прибегать к волшебству. А значит, этим летом я хорошенько повеселюсь с Дадли». Конечно, не все закончилось, и мы можем еще поиграть в Квиддич, но я не нахожу его интересным в этой игре. Версию игры для ПК оценили очень положительно, как и версию на PlayStation 1, а вот PlayStation 2 версию не очень сильно хвалят, но об этом я расскажу тогда, когда дойдут до всех версий первого Поттера. Студия No Wonder проделала хорошую работу, и потому, когда пришло время делать игру по тайной комнате, ей занималась та же студия.
С каждой новой игрой серии портов на разные консоли будет все меньше, а в 2010 и 2011 годах вышли две игры от Traveler's Tale, а именно LEGO Гарри Поттер 1 и 4 и LEGO Гарри Поттер 5 и 7 соответственно. Следующую игру будут делать также на Unreal Engine, но уже слегка прокачано. Каково же мое мнение? Я полюбила эту игру с детства. Это моя самая первая игра, в которую я поиграл еще в 4 года, когда у нас был компьютер на Windows 98. Уже тогда была странная проблема с камерой, хотя у нас тогда и были более стандартные для тех времен мышки с управлением шариком вместо лазера, как сейчас. Я с удовольствием проходила игру, даже с учетом того, что это было сложно для меня. Игра действительно не напряженная, особенно с нормальным управлением, и умеет затягивать. Графически игра выглядит сносно, хотя отсутствие лицевых анимаций бросается в глаза. А еще бросается в глаза то, что Гарри имеет более детализированную модель, чем кто-либо другой. Но левел-дизайн и освещение просто прекрасны, и ничего не выбивается из общей стилистики. Музыка Джереми Соула сделала игру еще лучше. Эти треки можно брать и слушать отдельно. Они по уровню не уступают музыке, которая была написана для оригинального фильма. А это уровень. Конечно, жаль, что игру, насколько мне известно, нельзя нигде сейчас официально приобрести, так что остаются только не самые легальные сайты, к сожалению. А рекомендую ли я вам ее для прохождения? В целом, да. Если вас не пугает управление и вас не волнует то, что у вас по факту не будет никакого подобия свободного перемещения по школе, то игра для вас. Кстати, да, у нас же Новый год, и я хочу впервые за всю свою историю на YouTube попробовать вас нормально поздравить. Этот год был довольно крутым в плане контента. Я успела сделать много видео, прокачаться в этом даже и набрать более 100 подписчиков. Мой бусти даже стал кому-то наконец-то нужен. Я хочу искренне поблагодарить всех, кто в этом году поддержал меня финансово и кто будет это делать и дальше. И также искренне поздравить просто всех тех, кто любит меня смотреть. Благодаря всем вам я могу чуть лучше работать над контентом. Какие же планы у меня на будущий год? Я планирую каждый год выпускать по разбору очередной игры про Гарри Поттера под Новый год. Как традиция такая, на 7 или 8 лет вперед получается. Еще в новом году я хочу начать разбор не менее великой и не менее потрясающей серии игр. Учитывая их масштабность, видео по ним стоит начать создавать уже в начале следующего года. Еще я хочу создать свой веб-сериал по Skyrim и создать для этого проекта сайт, как интересное дополнение. Также я хочу уже создать новые ролики по веткам Missing Files, а также по разборам портов игр. Есть еще то, что я хочу сделать в 2025 году, но пока не буду раскрывать всех секретов раньше времени. Желаю вам от души хорошо встретить и отметить Новый год. Закончатся все ненастья и будет у вас все хорошо. Спасибо за просмотр. А за сим все. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новых видео. А также заглядывайте в мою группу ВКонтакте, сервер Discord, Guilded и канал в Telegram. Спасибо, что смотрите мой проект. Я буду рада, если вы поддержите этот проект финансово, через сервис Boosty или через прямой донат. Еще услышимся с вами. Удачи, дорогие мои.